Mondeo 4 рестайлинговый. Появился резко непонятный скрип, стук в задней правой части подвески. Сальные блоки перебирал все буквально недавно. Все еще раз колесо снял, вывесил, проверил. Все хорошо. Откуда же звук? Думал, суппорт болтается. Нет. Такой непонятный скрежет, как бы металла. Думал, сальные блоки проворачивают. Я менял недавно. Нет, все, протянул, все на месте. Лазил, смотрел и случайно заметил. Смотрите, откуда звук идет. Видите, камушек под пружиной. Вон он. Его уже пружина пожевала смачно. И он был вот в этой части под пружиной. То есть между пружиной и рычагом. Не резинка, которая там находится подложка. Ничего не помогло. Может, она уже ее продырявила. Вот сейчас буду вытаскивать раздробленный тот камушек. Думал, стойка стабилизатора. Нет, все хорошо. Увидел этот раздробленный камушек. Так что, ребята, обращайте на это внимание, если не можете найти непонятный скрежет в работе задней подвески.